Вставай, народ, услышав клич земли, на фронт солдаты Родины ушли. С отцами рядом были их сыны, и дети шли дорогами войны. Страна поднялась, стали все, кто мог держать в руках оружие, кто мог защищать Родину. Вчерашние школьники осаждали военкоматы, просились на фронт, прибавляя себе год-два. И уходили, чтобы не вернуться. Почти весь школьный выпуск 1941 года не вернулся с фронта. Дорогие гости, для вас исполнение воспитанника Центра творчества детей и молодежи Поевцова Алексея прозвучит музыкальный номер «Спой нам, ветер».